Всем привет! Друг захотелся взять вот такой же вот мопед, как у меня. Сейчас мы ему позвоним, спросим, где он должен идти в магазин. Сейчас я подъеду к этому магазину. И, короче, поснимаем этот мопед, как он будет его покупать, как мы поедем кататься и так далее. Ну и так звоним ему. Так, нет, он номер. Да. Алло, ты где? Алло, Алло, ты где? я в магазинах. А что ты там делаешь? Да, пока. А, ну давай, сейчас я подъеду. А там сразу Чё? Чё за хуй? I was from the city, she was from the outside. I was from the north, she was from the south side. I looked in the mirror, I said, man, I'm alright. Little did I know I'd be crying all night, 'cause I was from the city. She was from the outside, I was from the north, she was from the south side. I looked in the mirror, I said, man, I'm alright. Little did I know I'd be crying all night, 'cause I was from the city. Sip that glass, burn that dro, shake that ass, move that dough. Rappers sound like Dr. Seuss, but not as dope. Clench your teeth and bite my flow, these focus bogus, y'all go home. Therapist said I should focus, I had reached the lowest lows. Hurt my psyche, I should know this. Алло, так ты где? Окей, давай, сейчас я. Он 80. Че? Ты долбоёб. А что такое? Нахуй ты приехал сюда? Там бы стоял хули обнаружил. Да что, когда видос снять? У меня у нас разные деньги. Конец. Какая Как жалко. Аккумулятор-то тебе дали снять? Новый поставили. Ты уже прокатился или заводили? Да, прокатился. Кстати, это как-то, блядь, не привык к нему, блядь. Веришь, нет, не привык. Кстати, поздоровайся с подписчиками. Здрасте. Такой же, блядь. Сколько он стоял, года 3? Да, я хуй его знаю. Ну, очень долго стоял. Там не проверил? Че мне эти мусора? Так, у нас... У меня права есть. Какие у тебя? А тебе документы сделали?
Что, тепло же? У тебя болтика одного нету. Все? Болтика одного нету. А он, по сути, ни за чью систему не отвечает. На трёх, да, надо отвечать? 2,2. До трёх слишком наверху. Че? Да, он ни за какую систему не отвечает. Они когда аккумулятор, короче, закрутили, тебе один болт надали. Не Вот поставил. этот, который стоит, да? Ты его тоже? Нет, он висит. Ты его тоже видел, да? А? Ты его У тоже тебя, видишь, кстати, вот который это не будет отдали? протираться надо. Ты же говорил, за 15 Ну, это новый. Только в конце лета взял, сразу все. А? Почему? Одинаковые играть? Ну и все. Это просто разные наклейки. А на заводе парни говорят, у них а за него ПТС-ка есть? Нет, без документов идет. А там без документов? А у него какие документы такие? А если МТС, чисто книжечка и это желтая карточка? Вот, так это мы все делали. Книжечку-то я тебе дам. ПТС-ка, это ПТС-ка. ПТС-ка, это ПТС-ка. Ну, так это мы делали. Все. Это мы сами делаем. Не делать сами это. Не, ну просто это самое. Я говорю, я а без... Давай. Ваши права задействуют, да? Ну, слава Богу. Ну, 2,5 года ему. Мы как привезли мы его, так он, последнего попал. Я больше не буду покупать. Ну тебе цену сказать? Там цена будет ну 60 где-то закуп сейчас. Да, Ходи, ходи вот туда. Ходи, да. Брали по старой цене. Заведи его хоть. Я тут тягу одену, пизду, блядь. Конечно. Заведи его хоть. Ебать. Блядь, 2,5 года не давил. Паспорт давай. Давай. Сейчас ты в полной жопе будешь. Там у них там, наверное, праздник нахуй. 3 года стоял и крутят. Больше на 4. Вообще приняли, да, там? Поехали на стадион. Там, короче, мусора стоят, где это, сюда погнали. Погнали! Погнали!
Я погазовал еще, блядь. Блядь, заглох. Burn that drum, shake that ass, move that dough. Rappers sound like Dr. Seuss, but not as dope. Clench your teeth and bite my flow. These focus bogus, y'all go home. Therapist said I should focus. I had reached the lowest lows. Hurt my psyche, I should know this. Do you care? You probably don't. Confidence I know to a degree I thought would never show. Got a couple months to get my act together. Get the shit up off my shoulders. I swear it's a heavy load. She was from the outside, I was from the north. She was from the south side, I looked in the mirror. I said, man, I'm alright. Little did I know I'd be crying all night, 'cause I was from the city. She was from the outside, I was from the north. She was from the south side, I looked in the mirror. I said, man, I'm alright. Little did I know I'd be crying all night, 'cause I was from the city. Новенький, не кочегарит, ничего. Так он вообще ездить что-то не умеет. нихуя. Я вообще что-то... А качели смотреть? 3 километра проехал. Да ты на стадионе же будешь кататься. Что будет? Он на стадионе хочет поучиться. Я блядь. немножко покажу. Ну, когда я... Данил, как тебе новые ощущения? Видишь, как легко. Как тебе ощущения от мопеда? Хуйня. Так ты можешь, ты же, блядь. Ты брелок это бы сделал, как у меня, он у тебя царапает все. Нихуя, ты, блядь, это что ли обломил нас? Да. Не обломили. Мужик въебался. Такой же, да? Там аккумулятор потекший, бля. Хули ты делаешь-то? Я это... Что-то с ним не то. Подожди. Я с ними кипись, блядь. Пиздец. У тебя руль кривой. У него заднее колесо, походу, криво стоит. Руль, смотри, должен быть вот по этой хуйне, да? А он вот так вот у него. Да? Да, он едет. Посмотри, меня снимает. Обойди, посмотри, там лампочка такая синяя должна гореть. Я понял, да. Да? Да. Обзор, да? Я видосик там целый, блядь, сделал уже. Купил. Блин, взял. Здрасте. Здравствуйте. Он такой же, как это, почти как джаз. А что, тоже без номеров? А ему не надо вообще писать? Не номеров не надо? Регистрировать не надо? Нет. Нет. Вот мы с тобой сегодня на работу будем ездить. Мы его раздавим. Данил, у тебя мопед заберут скоро. У тебя скоро мопед заберут. Да, мама на работу будет. Завтра картошку копать бабе пойдем. Ну ты поедешь, я пойду, а я побегу. Ага, я его раздавлю. С Данилом лучше не жить. Вспомнил на Балачинской видос. Чё? Мама, Да, знаешь, кого позвать надо с ним ездить, снимить своего дома? Чуть-чуть тебе не рассказывать, и завтра тогда сколько она там взрослая? Как ты смотришь, что ли? 3 литра на 100 километров. 3 литра на 100. А скорость? Ну сотку он едет. Сутку? 107. Ну чё вы не молодец? 170? Вообще пробовал прям вообще. 170, 105 где-то так. А я не знаю, А как на будто- территории культурно. Ага. Там вот это он. А ну тут нет. Ну, кстати, нормально. Нормально? Ну, нормально. Давай мы вдвоем мы поедем. А Дима, давай как?
Нам только еще вторые колеса вот эти дополнительные. Прикольно. А Один багажник, грязь старый, это кроссовки. а багажника-то нету? Вот он. Он еще и пикает. Охренеть, он что еще нахуй? Да. Вау. А И чё всё. это? А что Я уже бутылку не прикопала. почему спрятать? А можно если ты Да вон туда вот, открой, покажи. Не подходит, там такой дымом. А что это, панорама? Вау! Или пал? Это было уже. Что, почему панорама? Ой, да карандаши продают такие, взял, подкрасил. Подъебнулся? Да не падал. Тот падал, наверное. Ну давай мы посмотрим, как ты поедешь, и пошли нас. Я боюсь. У нас там больничный. Я вообще так и хотел, да? Что? Да. А мы хотим, чтобы ты уехал от нас. Я посмотреть хочу на тебя. А вот его такой же? Да? А вот его, вот нам надо что. Сел и поехал. Бибит. Этот выдержит, думаешь? Нет, мало если поеду, хоть его А с этого постоянно прыгнуть.